Всем привет на канале Ламия, меня зовут Татьяна. Кто впервые зашел на мой канал, добро пожаловать. Сегодня с вами смотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Настраивайтесь на себя, подумайте о важном сейчас для вас, отпустите всю зацикленность, все переживания и доверьтесь нашему пространству, оно для вас безопасно. Так, у нас идет на этой неделе запись на личные консультации. У меня рабочие дни, это вторник и пятница. Энергетические чистки я делаю с пятницы. Поэтому, если вы хотите сделать энергетическую чистку, очистить себя от негатива или проработать какую-то свою ситуацию на личной консультации, обязательно записывайтесь. Переходите по ссылочке, которые есть в описании к этому видео. Итак, что у вас на пороге? Ну, смотрите, у меня тут прорисовался мужчина у вас на пороге. Это или очень важный человек, который уже есть в вашей жизни, или мужчина, который сыграет очень важную роль в вашей жизни. К вам идет, любовь всей вашей жизни, да, вот тут такой важный, значимый мужчина для вас прорисовался. Это мужчина, о котором вы мечтали, тут может быть и даже новое знакомство, потому что он на пороге, непонятно, он возвращается или это новое знакомство. Но если у вас сейчас нет в жизни мужчины, который для вас имеет очень большое значение, то это будет 100% новое знакомство. Или идет тот мужчина, которого вы считаете сейчас важным и единственным мужчиной для себя, о котором вы мечтаете, о котором вы ждете вот каких-то действий, хотели бы с ним построить серьезные отношения, хотели бы с ним быть в любви, в отношениях. И вот этот мужчина, он идет к вам как раз для любви, для отношений и для того, чтобы долго, постоянно быть рядышком с вами. Тут у кого-то идут серьезные перемены в личной жизни. Кто-то тут может быть еще в отношениях, потому что у вас тут такая, знаете, как нерешенная ситуация в отношениях прорисовалась, что перед вами в ближайшее время станет выбор, и нужно будет чем-то пожертвовать, скорее всего, что это та жизнь, которая у вас была до этого или есть сейчас, на ту жизнь, да, пожертвовать во благо для той жизни, которая у вас впереди. Ну да, тут у нас чашечка уже ставит точку, нужно будет поставить точку или расставить все точки над «и». Грибочек у нас еще такой прорисовался, да, а тут прям, знаете, как вот это же грибочек, а вот если вот так вот посмотреть, то это вообще человек. Рост, это человек, это как вы прорисовались, да, грибочек это рост. То есть вы сейчас вырастете, и благодаря этим изменениям, благодаря тому выбору, который вы сделаете. Также тут у нас прорисовались те отношения, кстати, вот еще сердечко прорисовалось, но оно прокинуто, да, то есть перевернуто, чувства как будто бы выливаются сейчас. Если вы сейчас находитесь в отношениях, вот вы прорисовались в одной лодке, да, с мужчиной, но эта лодка, она как раскачивается, что мужчина, ну тут или вы вдвоем, скорее всего, раскачиваете ваши отношения. Что-то вы могли сказать или сделать, что изначально мужчина воспринял это как какой-то обман, знаете, как информацию в штыки воспринял, что вы неправду говорите или о нем, или о ваших взаимоотношениях, что все на самом деле не так, да, то есть какая-то у него есть своя правда, а у вас своя правда. Но сейчас он понимает, что как минимум доля правды в ваших словах, в ваших действиях, она есть. И знаете, вот вы немножко расшатали, да, вот эту лодку вдвоем, во-первых, вашу стабильность, а во-вторых, уверенность и самооценку этого мужчины. Расшатали вопросы того, насколько он себя оценивает, ценит и его значимость вообще в этих отношениях. И знаете, у мужчины тут очень так больно и неприятно от того, что, как ему кажется, вы слишком легко, как-то без тяжести воспринимаете все происходящее, что сейчас между вами случается, что он очень близко к сердцу это берет, может быть, даже где-то драматизирует, переживает, пытается выгрести с вот этого болота, в котором вы оказались, спасти вас двоих. Ну, а вы это воспринимаете, знаете, как есть, так и есть, как ему это кажется. Может быть, он же не заглядывает туда вам в душу, он просто смотрит на ваше, может быть, безразличие или какую-то холодность. А ему бы хотелось, чтобы вы боролись,
чтобы вы как-то добивались его, сражались за него, ему не хватает вот этого доказательства, что он вам нужен, и эти отношения вам нужны, что вы хотите их оставить, а вы как будто бы даете ему такую, не то что свободу, а ну вот, я бороться за тебя не буду, вот если так суждено быть, то мы будем вместе, если нет, то я на это повлиять не могу, да, то есть ему это очень сильно больно, как он это воспринимает, и он бы хотел бы, чтобы вы добивались, да, вот почувствовать, что да, я ее волную, да, я ей не безразличен, я ей ценен, она готова как-то бороться за меня и даже со мной, и доказывать, потому что для него отношения, не знаю, он такой, знаете, у вас тут горячий прорисовался, как будто бы, ну это не то, что постоянная борьба, а постоянное доказательство любви, то есть ему нужно какое-то внешнее подтверждение, что вы ему нужны, то есть просто то, что вы рядышком с ним согласились на жизнь с ним, это для него мало, ему нужно еще подтверждение, вот такая может быть у него самооценка, да, что он сомневается, сомнения, и он, может быть, даже специально раскачивает вот эту лодку, в которой вы сидите, для того, чтобы вы ему сказали, ну все, успокойся, я тебя люблю, ты мне нужен, а он раскачивает, а вы этого не говорите, да, то есть идет обратная реакция, и он думает, ну что же, ну как же так, ну неужели я ей не нужен совсем, да, то есть такие у него сомнения. Давайте еще посмотрим, что нам блюдечко расскажет в ближайшее время. Вот у нас стрелку такую большую рисует, но вот опять какой-то прорыв, движение. Может быть, это знаете, как стрела, может быть стрела Купидона, да, попадет в вас, наконец-то вы обретете в отношениях спокойствие и любовь, или же это вот действительно как стрела, да, вот вы выстрелите, у вас что-то выстрелит, что-то, какие-то графики, не знаю, пойдут вверх, какой-то рост у вас идет, и такой стремительный, может быть, вы даже не ожидали, но тут нету помех, которые могут помешать этому росту, это все, и смотрите, у нас еще белое сердечко вот тут вот прорисовалось, что это, может быть, это какой-то творческий ваш порыв будет, что, может быть, это не рост, а порыв. У вас будет такая энергия внутри, что-то вами будет двигать, что вот сделай это, с креатив. И смотрите, еще шарик у нас прорисовался, да? Это ваши мечты. Шарик нужно отпускать для того, чтобы он набирал высоту, для того, чтобы ваши мечты сбывались, да, вот мечты нужно заземлили и отпустили, не держите их при себе, дайте им свободу на реализацию и не забивайте их в какие-то рамки. Свобода имеется в виду, что вы можете, например, мечтать, требовать от кого-то одного, человека или ситуации, что-то, вот хочу зарабатывать там такую-то сумму денег на этой работе, но Вселенная вам говорит, что для такой суммы денег нужно поменять работу, а на этой работе ты не сможешь заработать столько. Поэтому она говорит, ну уволься с этой работы. Или события складываются так, что Вселенная вам подсказывает, может быть, вас уволили, да, или вы решили уйти, или сократили с этого места. Вот не держите за это место, отпускайте, идите в новое, потому что Вселенная, она не хочет вас обидеть. Она хочет, чтобы все ваши мечты сбывались. Вот вы дали ей, как сказать, поставили задачу, вот она вам решает. И не мешайте в решении этих задач, просто открывайтесь новому и доверяйтесь. Ну что ж, такая у нас чашечка сегодня. Я благодарю вас за просмотр и встречаемся с вами на личных консультациях и в следующих видеопрогнозах. Пока-пока!